Без сомнения, она очень милая, кроме странной огромной прически. Медуза Горгона очень горячая, да? Наверное. О, чувак, я же забыл тебе совсем сказать про Медузу. Я же иду сегодня с ней на свидание. Что? Да. А что ты будешь делать с ее волосами, змеями и всем остальным? Я уверен, что ты просто завидуешь. Знаешь, как круто быть богом в реальной жизни? Нет. Да. Нет. Да. Нет. Да. Нет. Окей, да. Бог в реальной жизни. Зевс. Отец богов. О, привет, дети. А? Сентенция. Что мне подарите? Ой. Прости, пап, мы совсем забыли. Что ж, а у меня есть кое-что для вас. О, правда? Да. Ёпные молнии! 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 Ра, бог солнца! Бог меланомы, это к тебе. Эй, я Ра, и ты знаешь это. Да пофиг. Окей, я хочу просто... Мне нужен правильный золотой цвет, окей? Окей, ты готова? Ну чё, сучка, это достаточно направлено для тебя? Купидон, бог любви. О, мужик, какого чёрта? Может, тебе вообще не стоит водить? Или те штаны мешают руль крутить? Пошёл в жопу, придурок. О, да, я так люблю тебя, детка. На жизнь. Дионис, бог вина. Привет всем. Меня зовут Дионис и я алкоголик. Привет, Дионис. Аполлон, бог правды и музыки. Аполлон, ты уверен, что хочешь, чтобы все видели тебя без штанов? Мне не нужны штаны, когда будут смотреть на мою статую. А еще зацени. Это называется вертолет. Посейдон, бог моря. Кумбхакарна, бог хинди. Акамаргана, Акамаргана, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вы не должны для меня такое петь. Это расизм. Ахмузинка, бог пчел. Бог пчел, говорят они. Это так здорово, говорят они. Геркулес, сын Зевса. Скажи мне честно, сколько у меня еще настоящих родственников? Без комментариев. Ты же знаешь, отец, честность — это первый шаг. Заткнись, Дионис! Медуза, Горгона! Спасибо, что пришла. Надеюсь, тебе понравится суп. Это наш семейный рецепт. А, это мило, но я взяла свою еду. Да, мыши для твоих змей. Да. Стой, но их тут ровно 6, а у тебя... Да, 5 для них. Но они есть в других местах. Постой, стой! Для тебя это будет таким же сюрпризом, как и для мышек. Ты потом увидишь, что это не так уж и плохо.